Почему снег скрипит под ногами? С детства мы знаем народную примету: если снег скрипит под ногами, мороз будет еще крепче. А вы задумывались, почему снег вообще скрипит? Снежный покров состоит из множества снежинок, кристалликов льда. Но между этими кристаллами и внутри них самих очень много воздуха, а точнее около 95% всего объема снега составляет именно воздух. Когда мы наступаем на снег, воздух выдавливается, снежинки трутся и ломаются друг об друга, издавая при этом очень слабый, почти неуловимый скрип. Но так как снежинок очень много, то эти два звуки сливаются в один более громкий, который мы и слышим, как уверенный скрип.